Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Сегодня я хочу с вами поделиться одним из быстрых и легких способов тонировки фотографии. Скажу сразу честно, способ это не я придумала, я его подсмотрела у одного из ретушеров. Этот способ хорошо подходит тем, например, кто не знает, как затонировать фотографию. Я думаю, каждый сталкивался с тем, как вот вы фотографию обработали, а какую сделать тонировочку, но вот не знаете. У меня тоже такое часто бывает. То есть бывает, фотографию там обработал быстро, а затонировать, ну, не знаешь как. То есть этот способ можно как взять за основу, как отправную точку подбора цвета, и потом поиграть с другими настройками, посмотреть, что из этого получится. Итак, давайте начнем. Значит, у меня есть вот такие 3 фотографии я выбрала. Такая вот у меня, такая фотография. Так, ну давайте с этой начнем. Значит, как делается этот способ? Мы можем идти через корректирующие слои, выбрать градиент map. Это карта градиента. Выбираете его. Значит, режим переводите с Normal на Soft Light. Это кто в русской версии, это мягкий свет. Значит, ставите процентов 30 можно поставить. Значит, идете в настройки самого градиента. Значит, здесь вместо Solid выбираем Noise. Видите, у нас появилась менюшечка такая. Так, проценты ставим тоже в районе 30. То есть остальные настройки мы не трогаем. Здесь галочку вставляем. Здесь ее не было, поэтому ничего не ставим. Значит, и Randomize. То есть это щелкаем и смотрим. Видите, у нас цвет автоматически подбирается, сочетание цветов. То есть вы щелкаете до того момента, пока вам, например, не понравится цветокоррекция. То есть я щелкаю, пока мне это нет, что-то. Ну, допустим, вот такая тонировочка. То есть нажимаем ОК. Смотрим, что было, что стало. Если вам что-то не нравится, вы можете через масочку, берете черную кисточку в районе 30. Смотрите сами, как вам удобнее, насколько вы хотите снять этот эффект. То есть, например, где-то протереть с лица, например. То есть можно еще снизить непрозрачность. То есть было так, стала такая тонировочка. И дальше, если вам что-то не нравится, вы можете дальше работать. Например, добавить там контраста. Контраст я добавляю через, например, тоже через ту же карту градиента в режиме мягкий свет и там процентов 10. Смотрите по фотографии, 20. Например, было. То есть это как отправная точка. Если вам все нравится, можете так оставлять. То есть может где-то с насыщенностью поработать, поиграть. Теперь у нас следующая фотография. Вот такая вот девушка есть. Значит, как можно еще в карту градиента зайти? Можно, например, через слои. Layers выбираете, New Adjustment Layer. Это то есть создать новый корректирующий слой. Выбираете карту градиента. Здесь ставите режим Soft Light. Опейсите 30, 40, сколько захотите. То есть потом опейсите, вот оно, видите, сразу. Здесь вы можете больше, меньше делать. Заходите сюда. Значит, меняем на Noise. Так, здесь можете поставить 30%, 40% по желанию. Значит, подбираем цвет. То есть, такая неплохая, такая симпатичная. Допустим, если 40 поставить. Не, 40 меньше, думаю, 30. Так мне больше нравится. Вот было, стало. То есть получилась такая тонировочка. Если что-то не нравится, добавляем, уменьшаем. Например, тут можно в Selective Color зайти. То есть поработать с цветом, как вам нравится. То есть добавить, либо... То есть все на ваш вкус. Там в желтых поиграться что-нибудь. То есть все подбирайте на свой цвет и вкус, как говорится. То есть, как сказать, правильно здесь или неправильно, это сложно.
То есть это все вкусовщина. Нравится — хорошо, не нравится — ну, как бы и не нравится. Вот было, стало. То есть небольшая тонировочка получилась. Так, давайте следующую фотографию посмотрим. Такая девушка у нас есть. Так, значит, заходим в карту градиента. То есть сразу меняем режим Soft Light. Opacity ставим, ну, процентов 30 давайте. Самый такой оптимальный. Значит, заходим сюда. Также все меняем на 30% и подбираем рандомно цвет. Какой вам понравится, тут и оставляйте. Ну, допустим, что-то в этом роде. Значит, нажимаем ОК. Так, было, стало. Значит, мне не сильно нравится. Контраста мне не хватает. Через карту градиента, значит, также в режиме Soft Light. Процентов, ну, на 36. То есть было, стало. Можно сделать вот такую вот тонировочку. Можно, как говорю, можно работать дальше, если вам что-то не нравится. Там что-то подубрать, там зелень с цветом поработать. То есть, если нравится, оставляйте так. Вот такой вот простой и быстрый способ. Если вам понравилось, ставьте лайки, используйте этот способ, я думаю, вам тоже пригодится. То есть, если бывает, вы не знаете, что вы хотите сделать с фотографией, подобрали что-то и дальше, как говорится, пляшете с цветом, подбираете с помощью других инструментов. То есть, это можно взять как за основу. Поэтому пользуйтесь на здоровье, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Рада буду новым подписчикам. Всем спасибо, всем пока.